Джон находится в подвале, смешивая лекарства. Я на тротуаре думаю о правительстве. Человек в шинели без погон уволен, говорит он, получил сильный кашель и хочет компенсации. Берегит, малыш, если ты при чем. Бог знает, когда, но вы делаете это опять. Вы лучше нырните в проулок, ища нового друга человека и на новой шапке. В этом свинарнике надо 11 долларовых купюр, но вы получили по 10. Мэгги легко на подъем, полон сажи, лиц и объем, говоря, что согреет любую кровать. Телефон по-любому не будет молчать, Мэгги как врагим надо сказать. Они прогорят в начале мая заказы от Кополучая. Берегит, малыш, если ты при чем. Прогулка по цыпочках, не пытайтесь ни дозы. Лучше подальше от тех, кто шлангует. Но сдержите в чистоте одежду в простоте. Вам не нужен синоптик знать, откуда ветер дует. А болеют, выздоравливают. Бродите вокруг чернильницы. Веша звонок трудно рассказать, если что-то надо продавать. Пытайтесь, преодолевайте, возвращайтесь, устремляйтесь. Садитесь, освобождайтесь, на край призывайтесь. Присмотрись, малыш, без сомнения, поразят тебя откровения. Неудачникам, мошенникам по рукам пойдя, торчание по театрам. Девушка в джакузи ищет нового дурака. Не влекитесь за лидерами, смотрите на знаки. Родитесь, согрейтесь, укороченных шортов роман. Учимся танцевать, одеваться, благословляться, успешным всегда оставаться. Угоди ей, угодите ему, купи дары. Не кради, не выделяйся, 20 лет обучения, и они помещают вас в дневную смену. Смотри, малыш, они все скрывают. Лучше прыгать в люк, зажечь свечу себе. Не носите сандалии, вы не можете позволить себе скандалы. Не бомжуй, лучше жвачку жуй. Насос не работает, потому что вандалы качают.